Тень бы встать, помилуй ветер, солнце, не слепи в ответ. Я слагаю станции свету, бездни в промежуток лет между эрами сквозными и эпохами души, где ионы расписные, безвозмездно хороши. В этом времени случайно темпоральная звезда открывает чрезвычайно тайну, где жива вода. Так воскреснет в лоне лета. Вот 10 июль, год, в котором синим воспета струны бездны, вечность струй